Телераша 2013 – вертолетная выставка с размахом. Экспозиция разместилась на площади более 12 тысяч квадратных метров. Здесь можно увидеть не только вертолеты в миниатюре, но и 2 десятка настоящих винтокрылых машин. Французская компания Еврокоптер привезла в Россию свой бестселлер – новейший EC-130T2. На выставке даже поговаривали, что за этой машиной уже выстроилась очередь из покупателей. Вертолет легкого класса оснастили мощным двигателем, системой гашения вибрации корпуса, но главное, эту модель называют самой тихой в своем классе благодаря особой системе хвостового винта. Специальная конструкция хвостового винта с защитным туннелем вокруг. Это был единственный вертолет, допущенный для полетов в национальном парке Гранд Каньон, США. Почему так? Потому что там очень строгие требования по шумовой местности. А это детище российских конструкторов Ми-35М, модернизированная версия легендарного Ми-24. Многоцелевой ударный вертолет представили на открытой стоянке выставки. Он едва не парализовал движение на МКАДе, водители машин попросту засматривались на борт. По характеру это хищник, способный видеть даже ночью. Так говорят о Ми-35М сами вертолетчики. Есть тепловизор, который способен, летчик через него может смотреть днем и ночью. Экипаж выполняет боевые задачи в очках ночного видения, поэтому это расширяет его возможности для применения ночью. Более мощное вооружение, потому что когда-то на Ми-24 было 4 ракеты с каждой стороны, сейчас мы видим 8. Комплекс ракетного вооружения позволяет уничтожать танки противника, а легко бронированным машинам врага не оставит шанса двуствольная 23-миллиметровая пушка. А еще машину можно использовать для выброски десанта, эвакуацию раненых. Сегодня такие вертолеты несут службу в отечественных ВВС, оценили их и за рубежом, в Бразилии и Венесуэле.